Эмомали Рахмон влетит в США. Что от него хочет Байден? Подписывайтесь на обновления и точно будете в курсе всего самого важного. Таджикистан получил официальное приглашение на встречу в формате S5+1 «Центральная Азия плюс США», которую проводит президент Джо Байден во второй половине сентября. Об этом сообщил замглавы МИД Таджикистана Садик Имами, отметив, что окончательное решение президентом Эмомали Рахмоном по поводу участия в саммите в США пока не принято. Ранее на прошлой неделе министр иностранных дел Таджикистана Сираджидин Мухридин провел встречу с председателем Комитета Сената США по внутренней безопасности и делам правительства Гэри Питерсом. В ходе встречи стороны обсудили двусторонние отношения между Таджикистаном и США в политической, экономической, гуманитарной областях и сотрудничество в сфере безопасности, а также обменялись мнениями по использованию широких возможностей развития взаимовыгодного сотрудничества, говорилось в опубликованном 22 августа сообщении МИД Таджикистана. Были ли обсуждены вопросы, касающиеся саммита S5+1 с участием Байдена и лидеров стран Центральной Азии, не сообщается. СМИ 23 августа сообщили, что в ходе визита Питерса в Казахстан глава государства Касым-Жомарт Токаев получил приглашение от Байдена на первый саммит лидеров стран Центральной Азии и США. Журнал Forbes 18 августа сообщил, что президент США Джо Байден пригласил лидеров стран Центральной Азии на саммит, который планируется провести во второй половине сентября. Надеюсь, что 19 или 20 сентября вы сможете присоединиться ко мне на официальной встрече в формате S5+1, чтобы обсудить, как дальше совместно продвигать наши общие цели в области безопасности, экономики и охраны окружающей среды, цитировал журнал текст приглашения. Решение Джо Байдена провести первый саммит S5+1 с участием президентов стран Центральной Азии вызвало раздражение Москвы. Глава МИД Российской Федерации Сергей Лавров заявил, что страны-участницы ЕАЭС и ОДКБ якобы испытывают колоссальное давление со стороны Запада. Участившиеся визиты западных политиков в эти государства по поводу обхода антироссийских санкций, по его словам, это шантаж и попытки склонить союзников Москвы к отказу от сотрудничества с ней. В то же время Лавров отметил, что Россия с пониманием относится к вынужденной осмотрительности партнеров в условиях внешнего давления и рассчитывает, что, развивая связи с третьими странами и объединениями, союзники Москвы по ЕАЭС и ОДКБ не будут принимать шагов, противоречащих их обязательствам. S5+1 – это региональная дипломатическая платформа для правительства США плюс правительств Казахстана, Кыргызстана, Таджикистана, Туркменистана и Узбекистана. Площадка S5+1 была создана в 2015 году. Площадка S5+1 с тех пор расширила диалог и сотрудничество между США и Центральной Азией на уровне министров посредством встреч экспертов и тематических рабочих групп. Государственный департамент США в заявлении 27 февраля 2023 года охарактеризовал S5+1 как саммит, который укрепляет сотрудничество внутри региона, а также между США и Центральной Азией с целью достижения независимой, процветающей и безопасной Центральной Азии, которая решает общие проблемы в партнерстве с Соединенными Штатами. В ходе последней министерской встречи S5+1 в Астане, в которой принимали участие главы МИД 5 стран региона, госсекретарь США Энтони Блинкен анонсировал предоставление Вашингтоном нового пакета помощи странам региона в размере $25 миллионов. Как вы относитесь к такой ситуации? Как вы думаете, стоит ли нашему президенту лететь на эту встречу и близко сотрудничать с Америкой? Или все-таки воздержаться? Хотя они предлагают неплохие деньги в помощь нашим государствам. Свое мнение по поводу всего этого напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.